в связи с этими призывами из Польши и Литвы об ультиматумах и забастовках, я вчера премьер-министру поручал и всем практически присутствующим здесь, никого не надо уговаривать. Ни рабочих, ни студентов, никого. Ни врачей, ни учителей, ни госслужащих. Сейчас такой момент, когда каждый должен выбирать в своей жизни ту дорогу, по которой он Будет двигаться не только он, но и дети. Не хотят рабочие работать. Не надо. Но их единицы, которые не хотят. Студенты пришли учиться. Учитесь. Кто хочет, тот пусть учится. Кто вышел в нарушение закона на несанкционированной акции, он лишается права быть студентом. Пожалуйста, отправьте их, как я говорил, кого в армию, а кого на улицу, пусть ходят по улице но они должны быть отчислены из вуза. То же самое преподаватели, их тоже единицы, но которые гадко себя ведут в вузах. Повторяю, никого не просите и не уговаривайте, это бесполезно. В лучшем случае в этой ситуации мы их загоним под плинтус, и они потом опять оттуда вылезут. Поэтому пусть определяются, где они хотят жить, как они хотят жить и что делать. Вы видите, что они испробовали по этой методичке цветных революций уже 7-8 этапов прошли. Осталось совсем немного. Следующий этап – радикализация. Она происходит. В связи с этим я вот пользуюсь случаем, хотел бы еще раз обратиться к родителям, школьникам, да и студентам. Уберите своих детей с улицы, чтобы потом не было больно.